Вот приехал Toyota Harrier. Короче, у чувака тут стоит сигналка, стояла томагавка, ее поставили как попало. Плюс они меняли вот эти вот глазки и что-то припалили, короче. Сейчас на одной стороне работает, на той нет. И пропала лампочка на приборке. Тут они какой-то сопли покидали. Короче, соплей до хера, буду разбираться, в чем прикол. Ну, по-моему, спалили бодик. Тут или бодик, или, не помню, бодик-компьютер стоит, либо мультиплекс. Что-то, короче, пальнули. Сейчас пока демонтирую сигналку, потом буду ставить новую. Фишка одна даже не вставлена была, ребят. Как машины собираете? Какие-то провода тут, блин, ёбаный, чё за фишка тут вставлена? Дверь все равно не горит. Проверим. Ключ от зажигания. Оно отключено. Блокировка была, я снял. Сейчас подключить его обратно. Да и фишки отключить. Ладно, ставить сигналку и без АСС сделать, а потом менять мультиплексы. Мультиплекс горел по-любому. Ладно, сейчас буду делать по-другому, чтобы работало хотя бы как минимум. Я тут мысля гонял, конечно, блин, голова кругом, как разобраться. Там какие-то еще блок, вот нашел подъема стекол. Я не проверял, конечно, работает он нет, но тут куча проводов. Вот, все поотрезал. Вот эти провода не знаю. Ну ладно, сирена, концевик капота и тут понимание запуска. Нахрена вы понимание запуска под капот тянули, когда он есть? Он есть тут на убедихе. Вот здесь он есть. Вот здесь он есть, тахометр. Потом
концевик капота, который провод идет на капот, на багажник, он тоже пошел под капот. Чудеса, конечно. Все, я там нашел причину, как бы восстановил тахометр, восстановил скорость, теперь у меня не моргает ошибка коробки, загорелся чек. Сигналку я уже сейчас вот намотал, сейчас туда умотал и туда спрятал, запаковал в шумку на специальную. Сейчас буду делать подключение. Единственное, что я не нашел, почему не горит эта дверь. Ну, я как понимаю, что это на боди-компьютере, то есть мультиплекс, блок мультиплекса, скорее всего, спалили дорожку или там микросхему или транзистор, именно ключ, который идет на лампочку в приборке, открытие двери, она не горит. И не горит левая дверь, вот эта вот подсветка. Там коротнули, и где-то что-то сгорело. И также не горит при открытии двери плафон, подсветка плафона не горит. Только в ручном режиме горит. А минус управления не приходит также с этого мультиплекса. Ну, в принципе, что, его поменять можно, да, все на место встанет. Все, монтаж дальше пошел. Хорош пока. Не закрыл, что ли? Не закрыл. Надеюсь, не забанят. Все, запустилось. Так. И глушим. Пойдет, все, работает. Ну все, нормально, отлично, сборка.